7 лютого фондом соціально-економічного розвитку Севастополя Павла Лібідєва та Севастопольським міським відділенням Міжнародного благодійного фонду сприяння розвитку медицини було передано медичне обладнання Севастопольським міським лікарням номер 1 та номер 5 а також ветеранам нашого міста. На події була присутня і наша знімальна група. Те, що міські лікарні Севастополя потребують матеріальної допомоги, нового сучасного обладнання всім відомий та зрозумілий факт. Та на жаль, меценатів та благодійників у наш час знаходиться небагато. Вже не вперше фонд. Соціально-економічного розвитку Павла Лебедєва бере участь у благодійних заходах щодо поліпшення стану медичної допомоги у нашому місті. І цього разу представники фонду разом із новоутвореною організацією Міжнародним благодійним фондом сприяння розвитку медицини передали нове сучасне обладнання лікарням та ветеранам міста. Це не зовсім наша профільна Ми займаємося підтримкою творчої даремної молодіжі і ветеранам. поддержкой ветеранов медицину обойти ну, никак нельзя. Поэтому э, как бы на слуху фонд э, доставлял оборудование э, Центру здоровья матери и ребенка, фототерапевтические лампы, э, 9 городской больницы, биохимический анализатор крови. То же самое э, мебель э, второму отделению педиатрическому э, Центра здоровья матери и ребенка, реанимобиль для станции скорой помощи. І, і, і цю роботу ми намірені продовжувати і очень раді, що к неї присоєди нові благотворительне організації. По два багатофункціональних медичних ліжка отримали перша міська лікарня та пологовий будинок. номер 2 Севастополя. П'ять інвалідних колясок було передано раді ветеранів Севастополя, та три розподілено за зверненням громадян. Бальні суполочила сьогодні. Одно из отделений, а точнее неврологическое отделение больницы получилось сегодня гуманитарную помощь, благотворительность, две функциональные кровати для инсультных пациентов и ну, это не инвалидные кресла, это передвижные сидящие каталки называются официально. Мы не привязываем пациента, находящегося в таком кресле, к инвалиду, к инвалидизации. Неврологическое отделение, наверное, объяснять не надо. Это одно из самых отделений с пациентами с самыми тяжелыми заболеваниями, это острые нарушения мозгового кровообращения, инсульты. В большинстве своем это даст, естественно, пациенту. Объяснять, наверное, ни одному здравомыслящему человеку не надо, что даст комфортное нахождение для пациента. Вот сейчас очень радует, вот это было неожиданно, по крайней мере для меня, вот эти койки получить, потому что кто у нас будет лежать на этих койках? Наши мамочки после операции в основном. Они все у нас, они же сразу, вот, как вы знаете, уже приходят из операционной к нам в отделение сразу же с детишками. Вот она сама еще вот оперирована, а тут еще рядом ребенок, как раз вот такое оборудование. Пусть это очень мало, хотя нам надо, ну, много что надо. Но вот эти две койки, конечно, облегчат нам вот работу. И мы очень благодарны, что вот у нас появились эти фонды, и что вот еще один фонд появился. По крайней мере, вот я 20 лет... Заведую этим отделением, и я могу по пальцам сосчитать, когда кто-нибудь что-нибудь нам давал. Но все же, мне так кажется, оценивается состояние общества, это отношение к матери и ребенку. И поэтому вот эти шаги первые есть, и я очень ну, расчувствован даже. Медицина, к сожалению, всегда снабжается по остаточному принципу. И вот работая с я уже здесь говорил, с таким огромным количеством ветеранов войны, труда, детей войны, приходится прибегать к тому, чтобы как-то находить пути решения проблем, их обследования и лечения. Лечение настолько современное, особенно оперативно, настолько дорогостоящее, что люди не могут оплатить это и обращаются к нам. И мы по предложению и по инициативе председателя нашей городской организации ветеранов Сергея Сергеевича Рыбака пошли по пути заключения договоров с частными медицинскими клиниками, центрами, которые будут оказывать и оказывать помощь ветеранам. Від імені ветеранів міста Василь Кондаков подякував фонду Павла Лебедєва та фонду сприяння розвитку медицини за реальні справи, якими ці організації доводять свою громадську відповідальність, проявляючи увагу до ветеранів та мешканців міста. Голова Севастопольського відділення Міжнародного благодійного фонду сприяння розвитку медицини, депутат міської ради Андрій Луньонок розповів про сьогоднішню акцію Добро людям та про найближчі плани роботи організації в нашому місті. Наш фонд э, создан в 2012 году. Вот, мы проводим периодически благотворительные акции. Значит, гуманитарная помощь поступает со стран э, Голландии, Германии, Швейцарии. Значит, в основном это медицинское оборудование. Также как бы, планируем э, совместно да, наш благотворительный фонд, Фонд содействия развития медицины, провести еще э, благотворительные акции совместно с Фондом социально-экономического развития города Севастополя. Вот, я думаю, что это будет в основном мы получим список, да, который вот именно остро нуждается. Сейчас в ближайшее время мы проведем в, в честь 23 февраля акцию и предоставим ветеранской организации вот пять инвалидных колясок облегченных, и там у нас есть еще перечень людей, там инвалидов нуждающихся вот. В таких же інвалідних колясках. Як... зрозуміло, було б краще, якщо б України вистачало коштів на покращення державної медицини. Та поки це не так, лікарі та хворі розраховують на благодійність. І, врешті-решт, медицина найрозвиненіших європейських країн не обходиться без допомоги заможних людей, меценатів. Сподіваємось, що добрі справи фонду Павла Лебедєва та фонду сприяння розвитку медицини надихнуть і інших людей на допомогу своїм співгромадянам. Не залишайтеся байдужими.